Добро пожаловать на канал Шок ТВ. Меня зовут Настя, и я надеюсь, что мои очень простые, но очень действенные советики и рецептики будут вам полезны. Девочки, и сегодня я хочу поделиться с вами очень хорошим рецептом вот такой ванночки для наших ножек. Наши ножки устают, пяточки грубеют, и мы, конечно, должны за ними ухаживать и заботиться о них. И сегодня я с вами поделюсь очень простым бюджетным рецептом ванночки, которая очень хорошо увлажняет, дезинфицирует ножки, убирает натоптыши различные при регулярном использовании. Еще раз повторюсь, если вы хотите сделать одну процедуру и на этом все забросить, у вас ничего не получится. Все натуральные процедуры, которые мы делаем в домашних условиях, нужно повторять периодически, на постоянной основе. Я это постоянно повторяю вам. Поэтому, если вы хотите хороший результат, нужно делать такие ванночки регулярно, несколько раз в неделю. Мы берем небольшую емкость, чтобы наш раствор получился довольно концентрированным. Набираем туда воду приятной для вас температуры, градусов 40-50. Берем от мылки мыло можно использовать, и можете не выбрасывать, в коробочку использовать. Вот мыло не до конца смылилось, вы можете эти обмылочки использовать. Я буду сегодня использовать вот такой шампунь, даже гель для душа, это у меня не шампунь, можно шампунь использовать. Я возьму буквально 2 столовые ложечки нашего геля в водичку. И хорошенько размешаем. И 2 столовые ложки уксуса. Обычного уксуса столового 9%. Уксус будет обладать хорошим очень дезинфицирующим эффектом, гель увлажняющим эффектом, а уксус дезинфицирующим и дезодорирующим эффектом. То есть уберет неприятный запах с ног. У кого может быть повышенная потливость, тоже ножек убирается этим методом очень хорошо. Если у кого-то проблема с грибком стоп, либо вы посещаете бассейн и боитесь заразиться там грибком, это очень хорошее профилактическое средство для того, чтобы не заразиться грибком. Либо у кого есть грибок, то такие ванночки при регулярном использовании помогут вам от него избавиться. Только ножки после такой процедуры желательно не мыть потом проточной водой. А для тех девочек, которые просто хотят пяточки свои увлажнить, ножки дезодорировать, убрать неприятный запах, то тем девочкам можно ножки потом помыть проточной водичкой тепленькой и смазать своим любимым кремом. Если вам понравился рецептик, если я была полезна, то ставьте, пожалуйста, лайки, подписывайтесь на канал, мне будет очень приятно. А также не забывайте нажимать на колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. Всем спасибо за просмотр, всем любви и добра!